Друзья, давай поговорим о демократии, о том, как жить не ее, как принимать, о том, как разношерстной наши братья свою свободу и права в ней понимать. Насколько важно осознать нам всем и каждому, что с тобой рядом в этом мире кто-то есть, и что свобода не синоним вседозволенность, и живы в нас должны быть совесть, ум и честь. Из демократии, устроив дерьмократию, мы каждый тянем одеяло на себя, и эгоизмом поощряем плутократию, должно вокруг все быть лишь только для меня. И кучка тех, кто за свободу псевдоратует под лозунгом «А мне на все плевать», себя мне тоже почему-то демократами, готовыми устои все ломать. Но не вдомек им, поглощенным себялюбием, что лишь заботою о ближнем мир спасти. Друг друга слышать в нежелании себя губим мы, свой эгоизм не смеем жертву принести. А демократия, она ведь переводится совсем несложно, как народа власть. И нам бы нужно, как по книгам нашим водится, одним народом в государстве своем стать.